і бадьора, серце кровіться для цього, Пана знов живе. Алілуя, алілуя, алілуя. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з духом твоїм. Сьогоднішні дні є особливі. В Євхаристії апостоли з Марією чекали у вечернику на обіцяного Ісусом Духа Святого. Так і ми чекаємо, триваючи уновення, чекаємо на цю урочистість. Так Дух Святий зійшов на нас, наповнив наше життя мудрістю, наповнив наше серце спокоєм і дав моць бути вірними свідками Христа. Гэтую святую мішу ахдарую за усіх парафіян, просячи для кожного з нас Божого благословення, ласки, здоров'я і опіки найсвятейшей Панны Марії. Так годно удельничать у этой наисвятейшей ахвяре, переносим Бога за все наши грехи. Споведаюся Богу всемогутньому і вам, брати і сестри, що згрішили вірні, думкою, словом, учинком і заняттям. Моя вина, моя бедная великая вина. Тому прошу Наисвятейшую за всю Панну Марию, усіх ангелов і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за ними до Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог Всемогутний, і, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Амінь. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молода вишня Богу, Отдайся Христу покой, людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне Ты народный, Иисус Христе, Пане Боже, раб Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, які береш на себе грехи світу, прийми хвалення наше, які святиш наворочайся. Змилуйся над нами, о, тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти наш Святий, Єсу Христе, з Духом Святим у Твоє, Отця. Амен. Молимся. Всемогутний Боже,
Мы верим, что Збавца свету, пробывая с Тобою в славе, выслухай наши покорные просьбы, и дай нам згодно з Его обіцянням ми відчували, що Він зостається з нами аж до скінчення світу, який з Тобою живий і владарить у єдності Духа Святого, Бог прозусе веки вечные. Читання книги «Діїв апостолів». У тыя дні стаяў серед вучняў Пётр, а сабралося разом каля 120 чалавек, і сказаў: «Браты, належала склоніцца словам Пісання, якія Дух Святы прадказаў вуснамі Давіда пра Юду, стаўшага правадыром для тых, хто схапіў Езуса. Бо ён быў залічаны да нас і атрымаў удзел у гэтым служэнні. А ў кнізе Псальмаў напісана: пасаду ягоную няхай зойме іншы. Таму трэба, каб адзін з тых, хто быў з намі увесь час, калі заставаўся з намі пан Езус, пачынаючы ад Янавага хросту, аж да дня яго ўзнясення ад нас, стаў разам з намі сведкамі яго воскресення. І поставили двоих: Юзефа, якого звали Варсавом, а прозвали Справедливым, и Матея, и, помолившись, сказали: «Ты, Пане, ведаешь сердце усіх, покажи з гэтых двух одного, якого ты выбрал, каб ён занял место гэтага служения и апостольства, от якого отошел Юда, каб пойти своим шляхом». И дали им лёсы, и выпал лёс на Матея, и ён быў далучаны до 11 апостолов. Гэта слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Он поставил трон свой на небесах. Он поставил трон свой на небесах. Благослови душа моя Пана, и всё твое имя Его святое. Благослови душа моя Пана, и не забывай ко все Его добродетельства. Он поставил трон свой на небесах. Мы высоко сносится небо над землею. Настолько великая милосердность Пана до тых, кто Яго молится. Як далеко всход от заходу, как отдалил от нас юг наших бровей. Он поставил трон свой на небесах. Он поставил трон свой на небесах, и владарство Его над всем народе. Благословите Пана Яхове ангелы, могутные силы, какие вы подвоите Его на слово. Он поставил трон свой на небесах. Читание первого послания святого апостола Иоанна. Умилованные,
Коли Бог так полюбил нас, так и мы повинны любить одно одного. Бога никто николи не бачит. Коли мы любим одно одного, то Бог живет у нас, и любовь ягоная у нас досконалая. По тем познаем, что мы живем у Им, а Он у нас, что Он дал нам от Своего Духа. И мы бачили и сведчили, что Отец послал Сына, звался свет. Кто вызнає, что Иисус Сын Божий, у тем живе Бог, а Он у Бога. И мы познали, и поверили у любовь, якою має до нас. Бог есть любовь. И кто живе у любови, той живе у Бога, и Бог у Им. Это Слово Божие. Дякую Пану Богу. Пан з вами. Читание Святого Евангелия по Богу Иоанна. У той час Иисус узнял очи свои до неба и молился такими словами: «Отче святый, заховай их у имени Твоим, якое Ты дал мне, как яны были одно, як и мы. Коли я был с ними, я заховывал их у имени Твоим, якое Ты дал мне. Я зберог, и никто из них не загинул, опроч сына погибели, как сбылось Писание. А теперь иду до Тебе и кажу это в свете, как яны имели в себе полную мою радость. Я дал им Слово Твое, и свет возненавидел их, бо яны не со свету, як и я не со свету. Не прошу, как Ты взял их со свету, але как заховал их от злого. Яны не со свету, як и я не со свету. Освяти их в правде. Слово Твое – это правда. Як Ты послал меня в свет, так и я послал их в свет, и за их я посвячаю себе, как яны были освячены у правде. Это слово Пана. Кожне Слово Божие, якое учить, яно передусім есть для того, как мы чогось научились. И сегодня Иисус Христос захочує, как мы сапраўды поглядели на это Слово, научились некоторым речам и зразумели, чего хочет для нас Пан Бог. И эта наука такая вельми глубокая, бо передусім поглядите, от чего начинается сегодняшнее Евангелие, с яких слов. Иисус узнял очи свои до неба и молился такими словами. Первое, чего хочет нас научить сегодня Иисус, это сапраўды молиться. И эта молитва особливая. Это все отбывается, это Евангелие у вечернику. Можно так сказать, это апошняя мова, якую керует Иисус до своих учнів перед смертью. Это так само слово называется молитвой Отца И поэтому вельми важно, так сегодня поглядеть на эту молитву
і навучыцца сапраўды маліцца. Калісьці прачытаў, як адзін святы вучыў, як трэба сапраўды маліцца і як малітва выглядае. І ён выкарыстаў такое параўнанне, што малітва – гэта як бы аўдыенцыя у караля. Толькі што кароль такі асаблівы, бо не выбраў адзін сабе якісьці замак, але выбраў замак у сэрцы кожнага з нас. І уся рэч у тым, каб папросту папасць на гэту аўдыенцыю. І каб папасць на гэту аўдыенцыю, трэба што першае зрабіць? Каб увайсці ў якуюсьці хату, што? Трэба адкрыць дзверы. І трэба туды ўвайсці. І вельмі часта, як гэты святы падкрэсліў, мы затрымайваемся і застаемся перад гэтымі дзвярмі. І не хочам увайсці ў гэты замак, у глыбіню нашага сэрца. Што мы маем зрабіць такога асаблівага, каб адкрыць гэтыя дзверы? Паглядзіце на наша штодзённае жыццё. Ад чаго перадусім мы начинаем малітву? І гэтым першым пунктам з'яўляецца просто нашае цело. Каб добра памаліцца, то мы сапраўды павінны добра выкарыстаць, знайсці месца, узяць якуюсьці падушачку мягенькую пад калені, каб добра было, абраць добрую паставу, перадусім укленчыўшы, альбо, можа, і седзячы, хто ж яго, па-рознаму можа чалавек маліцца. Таксама трэба выбраць добрае месца. Перадусім такім месцам з'яўляецца святая імша, гэтым месцам з'яўляецца касцёл. Таксама, напэўна, у доме кожнага з нас ёсць такое асаблівае месца, якое таксама кіруе нашыя думкі на малітву. Другім важным спосабам таксама прычыніцца да таго, каб адкрыліся гэтыя дзверы да нашага сэрца, ёсць таксама нашыя пачуцці, якія вельмі важныя. І поэтому часто мы у молитве так шукаем якусь, каб свечку запаліць прыгажэйшую, найлепей каляровую, можа поставіць якісьці букет, знайсці штосьці такога добрага, нават кадзіла якосьці запаліць, каб адчуць гэтая папросту прысутнасць Божую і малітву. Таксама, ідучы за нашымі пачуццямі, папросту, можа, і каб я быў які-небудзь прыгажэйшы спеў, каб, можа, і гітара якая появілася, каб папросту які хор заспяваў. Так ёсць, чалавек кіруецца за пачуццямі, але на пачуццях не толькі ўсё затрымліваецца, бо пачуцці яны, вядома, яны часовыя і могуць лёгка знікнуць. Трэцім пунктам, каб адчыніць дзверы да нашага сэрца, гэта ёсць таксама розум. І вельмі часта, як мы чуем Слово Божие або малітву, што ў нас найчасцей? Папросту, каб знайсці якосьці пацвярджэнне, каб папросту нават прачытаўшы Слово Божие, трэба трошку зрабіць якуюсьці выснову, адкуль гэта бярэцца, што да чаго, ўзяць якісьці каментарый, прачытаць якуюсьці кнігу духовную, каб штосьці зразумець. Але на гэтым таксама можам толькі затрымацца, бо можам затрымацца на розуме, але забыць пра нешта духоўнае. Гэта тры спосабы вельмі патрэбныя, каб адчыніць дзверы, але каб сапраўды ўвайсці, у нас павінна быць сапраўды вера. Павінна быць добрае прагненне, каб памаліцца, чысціня сэрца і перадусім пакора, якая дапамагае перадусім акунуцца ў цішыню, якая вельмі патрэбная, каб перадусім на малітве прамовіў да нас Пан Бог, і каб мы учулі ягоны голас. І сёння Езус дае прыклад гэтай малітвы такім чынам, бо Ён моліцца за кожнага з нас, просіць Айца Нябеснага, каб даў нам такія асаблівыя рэчы. Першае, да чаго Езус заклікае і гаворыць, каб яны былі адно. Каб папросту была гэтая еднасць, якая вельмі неабходная. Езус гэтыя словы гаворыць на вячэрніку, дзе Ён сабраўся, ягоныя апосталы, і мы таксама цяпер знаходзімся ў такой супольнасці, на такім самым вячэрніку, дзе ёсць Езус Христос, дзе мы паказваем нашу супольнасць і касцёл,
где мы разом яднаемся на молитве. И поэтому вельми потребна эта едность. И так само, скажу вам так, можно сказать по секрету, есть так само такая, chyba усім знакомая сям'я, яка так само показує гэтую єдність. Яка сім'я, може, догадаєтеся, може ні, некоторые попугалися. Гэта святая сім'я. Єзус, Юзеф і Марія, які у спосіб особливий показують гэтую єдність, де попросту есть на першому місці любов, і це саме найважніше. І коли поглядеть на кожний образ святой сім'ї, то кто там есть посередине? Там есть Иисус, там есть Бог. И поэтому, как у нашем житті, у наших семьях была едность, мусить быть гэты Бог посередине, мусить быть гэтая любовь, як вельми нам потребная. Далее Иисус Христос говорит такие слова, как яны мели у себе полную мою радость. Иисус молится до Бога, как у нашем житті была полная радость, полное счастье, якое нам вельми необходное, и якое просим кожен раз. Колись прочитал такое оповідання, як у одної сім'ї були дві пригожі сестри, яких треба було видати замуж. Одна вышла замуж за императора, а другая за купца. Прошел некоторый час, и было зауважено, что эта сестра, якая вышла замуж за императора, она похудела, пропала гэтая прыгажосць, якая была раней. Але тая сестра, якая другая, іншая за купца вышла, она далее радостная, прыгожая. Эта прыгажосць попросту ад яе біла такой прыгожай попросту увесь час. І у певному моменті імператор знапаваўся і каже: не может быть, чтобы у меня тут такое было что-то страшное. Давай поменяемся с купцом, с сестрами, поглядим, что тут не так. И опять прошел час, поменялись, и эта сестра опять, якая была пригожая, стратила эту пригожость, а тая, якая была и стратила, будучи у императора, всю свою красоту, и она счастливейше стала, радостная, просто снова радовала усіх. И оказалось, что у доме купца был завсёды час на размову, были супольные посилки, был час, как разом провестися, попросту была радость життєва. А на дворе у императора была простая, звичайная одинота. И поэтому снова Иисус просит, как у нашем житті сапраўды была эта супольность и была эта радость, как мы один одному несли радость, да помогали быть счастливыми, так это есть, и это маем вспомнить. И третью особливую речь, якую сьогодні Иисус Христос просит Бога Отца, как Бог нас освятил у правде. Бо Слово Твое, як написано в сьогоднішній Євангелії, это правда. Тяжко говорить про правду, якої у світі вельми мало. Усюди хлусня, у більшості, якось приукрашування. Але одна правда, яка є, яка попросту буде вічна, это Слово Божие. І хотів би вам прочитати таку правду, яка сьогодні дає нам Слово Божие. А гэта правда гучыць так. Бог ёсць любоў, і хто жыве ў любові, той жыве ў Богу, і Бог у ім. Поэтому так Иисус пригожа молится сегодня за нас. Нехай в нашем житті сапраўды будзе адзінства, супольнасць, нехай будзе полная радость, якую нам дае Бог, і хай кожны з нас жыве у гэтай правдзівай, правдивой правде, так скажу, якой есть Бог, якой есть любовь. И веру одиного Бога, Створителя неба и земли, усяго башенного и немашного, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинокого,
Зайца народженого, первых всеми веками, Бога от Бога, святого святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного неискоренного, одиносутного Отцу, раз Якова все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего спасения, сошел с неба и человекся от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный от самого нас, при Понтии Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и снова придет в славе, судить живых и мертвых, и его благодатству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовлял раз пророков, веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один и прост для отпущения грехов, и чекаю воскрешения помилуй, и життя вечного в будущем свете. Аминь. Чекаючи спаслання Духа Святого, узнесем наши покорные просьбы до Бога. Молимся за костел на Беларуси, как непохитно обвещал Божие Слово и закликал усил до едности в Христе. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Молимся за покликаних до святарства, как ахвяра их життя принесла духовную користь для всего костела. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Молимся за верников, как про свое сумленное життя належно виконали свою роль у Божьем плане славления. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Молимся об едности у наших семьях, как яны были соправдными свидетелями Божьей присутности и любови. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Молимся за наших померлых, как раз браму, якою з'являється Христос, яны долучилися до супольності спалених. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу евхаристичную супольность, как мы, поєднані с Христом, мужно виконували задання християнского покликання. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Добрий Боже, Ти вислуховуєш нас і жадаєш нам допомогти. Научи нас приймати Твою допомогу і дякувати Тобі за все. Через Христа, Пана нашого. Аминь. 247. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу веру принял Бог Отец Всемогущий. Нехай Пан Бог прийме оферу з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому костелу святому. Ласкавый Отче, прими наши молитвы и дары, які мы Тебе приносим, и просу Тела Евхаристичной оферы, приведи нас до хвалы вечной,
Праз Христа Пана нашего. Пан с вами. И с духом твоим. Гору серце. Узносим Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Справедливо это и справедливо, слушно и споговенно, как мы заусюды и усюды Тебе складали магатяку. Пани святый Ойче всемогутный вечный Божа, праз Христа Пана нашего, и Он после своего с мертвых повстания открыто съявился перед всеми своими учнями, и на их очах взошел на небо, как мы могли удельничать у Его богословским житии. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, а горе анелообразом за всеми святыми спевает тебе им хвалы, неспынно воскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осана на вершине, благословенный тот, кто приходит в имя Пана. Осана на вершине. Справды, Боже, Ты святый, и справедливо хвалит Тебя все Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенной эмоцией Духа Святого, Ты все оживляешь и освещаешь, и неспынно собираешь народ свой, а под исходу солнца и до закату, складав имени Твоему чистую офиару. Там у едности з усім Христом у перший день тижня, коли Иисус Христос воскрес и спасал на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освяти Отца и Духа Твоего эти дары, какие мы принесли Тебе на хляб, как стали сияны телом и кровью Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, и які нам наказав здійснять в эту таємницю. Бо он у ту ночь, коли был выдателен, взял хлеб, и подяку Тебе складаючи благословил, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте из этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Подобным чином по вечере взял келих, и подяку Тебе складаючи благословил, и подал своим учням, кажучи: «Берите и пейте из него все, бо это есть келих крови моей, нового и вечного заповету, якая за вас и за многих будет пролита, для отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таемница веры. Обращаем сердце Пане Иисусу, мы знаем Твое воскресение и чекаем Твоего преступления. Пане, вспоминайте звалчую муку Твоего Сына, а так само Его цудовное воскресение и небовшествие, и чекаючи Его другого прийстя, с подякою складаем Тебе в эту живую и святую офиару.
Узглянь, просим на дар Твоего Костола, и прими его як ахвяру, якой Ты пожадал быть милостивым. Дозволь, как мы, узмоцненное телом и кровью Твоего Сына, наполненное Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебя, как мы смогли отрывать спадшину с выбранниками Твоими, наиперв с наисвятейшей Панной, Богородицей Марией, со святым Юсофом и ее братником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, со святым Архангелом Михаилом, со святым Андреем Богорой и всеми святыми, про заступництво яких мы сподеемся на Твою нестронную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принеси всему свету супокой и избавление. Будь ласкаво умацовать у веры и любови костел Твой, який пилигримуя на земле, со слугой Твоим Папом нашим Франтишком, бискупом нашим Казимиром, с всеми бискупами, всем духовенством и всем народом Тобой откупленным. Будь милостивый до просьбы в этой семье, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою усіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и усіх, кто ласцы Твоей дышал с этого свету, милостиво примил володарство Твое, где и мы сподеемся быть, как разом с ними завсёды радоваться Твоей хвале, праз Христа Пана нашего, праз якого одорваешь свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошавана и хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими, и ими з'являемся, тому полной вдячности смелаемся оказать. Наша горе Господи, святися имя Твое, приди благодатство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего студеного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от всякого слова, дай ласкаво супокой дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и закованы от всякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи, и престе Спасца нашего Иисуса Христа. От Твою ласка и голос, и хвала на веки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костола Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и володаришь на веки вечные. Супокой Пана, яхай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Боже, я веришь на святых границах, смилуй
вечно святым, ради свету, смилуйся над нами, Баранку Божий, яви вечно святым, ради свету, одари нас упокоем. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе гріхи світу, благословлений повітряне на вечерню його. Пане, я не вартий, как ты вошел в меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Номер 1. Святый восстався, не живе, ясно яснее ночь. Я не могу удушить, Бога самой мощь. Прижита кровь, можешь носить разъяветь, да лети, его прославляй. Всякую шатровей, навеки твоя ласка. Иисус Христос живый, и ночь полная пляску. Всякую я навеки сердцем благословляю. Иисус Христос наш Бог, пришел своим наставляй. Святый повстався, не живе, ясно яснее ночь. Я не могу удушить, он показал свою мощь. Прижита права, можешь носить разъяветь, да лети, его прославляй.
помолимся. Выслухай нас, Боже наш Збавца, и разуделывай Евхаристии, умацуй нашу веру у тое, что все тело Костела з'єднається у славі з Христом своим головою, який живе и владарить на веки вечные. Объявлены душпастерские 7-й Великодной недели. 18 мая у автора успомин святого Яна, пешего папы и мученика. 20 мая в четверг успомин святого Бернарда Сиенского, пресбитера. 22 мая в субботу успомин святой Риты Законницы. И наступная неделя, 23 мая, неделя с послания Духа Святого. Раз увесь этот месяц, после святых имшев вечеровых, у 19:00 отправляется майовое божество. Триває новенна перед урочистістю послання Духа Святого, яка відправляється після святих інших вечорових у 19 годин у інтенції ліквідації наступства надзвичайної ситуації і обновлення національного санктуарія Маті Божої Віцовської. Звертаемся с просьбой записаться на дежурство у кожный четверг. Адорация Пана Иисуса в Наисвятейшем Сакраменте в интенции нашей родимы будет отбываться наступным чином у авторок субботу и неделю с 14 до 19, іншие дни с 14 до 21 годины. Зворот конференции католических бискупов у Беларуси об допомозе у сувязі з пожаром у національному санктуарії Маті Божої Висоцької. Глибоко поважані святари, консекровані особи, верники католицького костела у Беларуси. 11 мая в національному санктуарії Маті Божої Висоцької, опікунки Білорусі, відбувся пожар, у виніку якого був моцно пошкоджений будинок головної Марійної святині нашої Гайчини. На вестку про эту трагедию одразу отгукнулись люди разных религий и национальностей, как с Беларуси, так и с-за мяжи, протягнувши руку допомоги белорусским католикам. Уже теперь скеровываем слово щирой удячности до приватных доброчинцев и организаций за внесок у нашу супольную справу отбудову национального санктуария. Мы, католические бискупы Беларуси, закликаем всех верников католического костела у неделю с послания Духа Святого 23 мая с особливой рупливостью молиться в интенции отбудовы Буцлавского костела и долучиться до материальной допомоги раскладания аквирования, збор яких будет проводиться после святых имшев у кожній парафії нашої країни. Нехай заступництво Маті Божої сприяє нам у якнайхудшейшем обновленні її святині та усім людям доброї волі, яких єднає эта високородная мета випросить благословення Божого Сина. З удячністю і благословенням католицькі біскупи Білорусі. Дякуємо за аквірування на будову, за супольну індивідуальну молитву, за спів і оправу літургічну, за прибирання каплиці і території вокруг і тим, хто дежурив на гэтым тижні. Помолимся за тих, хто на гэтым тижні святкує дні народження, ім'яніни, юбілеї, хто чекає і народив дітей, за Поліну, її батьків і хресних з нагоди хресту. Помолимся за добродея передавців нашої парафії, а так само нових добродеїв будівництва санктуарія Божої милосердності і за нас, доручаючи кожного поособку, Отець і Маті Божої Ружанцової. Твоей обороны отвернемся. Святая Богородица, у наших потребах не погашай молением нашим, и от всякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна Твоя и благословенная, Пани наша, опекунка наша, Сутешальница наша, Ты заступница
Владыца наша, Сыном Своим нас проявляй, Сыну Своему нас окружай, Сыну Своему нас отдавай. Прийміться Боже благословення. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокое Христа. Дякуем Богу. Святий Архангеле Михайле, Держи нас в узнавании, будь нам обороной, сударь спокусы и ласка Злого Духа. Покорно просим, нехай его знищить вам Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь пекла шатана и ищет злых духов, якие нас будут спаситься. Святый Боже, святый Божий, святый бессмертный, смилуйся над нами. Святый Боже, святый Божий, святый бессмертный, смилуйся над нами. Святый Боже, святый Божий, святый бессмертный, смилуйся над нами. Отважаю буду войны заразы, храни нас, Боже, от раптовой и бесподобной смерти. Стережи нас, Боже, мы пришли от Твоего просим, прислухай нас, Боже. Молюся за Тебе, Беларусь, за Твоих зажженных сынов, как была помеж нами любовь. Я молюся на Бога и прошу, прилетела знамение, Божье слово просветлено Тебе. Божья радость и пойдем в наши сердца. Бога любовь и доброта, Христову. Приходят тяжкие дни, не стоят, лишь возломают снежную дверь. Боже, дай, я прошу, не покинь.